Роман Насиров сидит в обычной тюремной камере. На условия не жалуется. Отстраненному главе фискальной службы суд накануне избрал меру пресечения два месяца ареста или залог в 100 миллионов гривен. Почему решил сидеть? Расскажет Вера Свердлак. Четвертый день избрания меры пресечения. Заседание длится более 17 часов. Давно за полночь. И вот решение суда. Застосувати на Михайловича на захід у тримання строком 60 днів. Розмір застави визначити в 62 мінімумів для становить 100 Вольно обі сторони команда Насірова уже подала апеляцію. Антикорупційна прокуратура теж обіцяє обжалувати рішення. Ми не згодні з сумою застави, яка визначена судом. Ми клопотали про той рівень застави, який відповідає сумі за одного збитку, якому підозрюється гробний Насіров. Тому вже прокурам прокурори вирішили, що будемо оскаржити дане рішення. 2 миллиарда гривен – это государственные деньги, в хищении которых подозревают отстраненного главу фискальной службы. Сам Роман Насиров уверяет, не виноват и такой суммы у него нет. Согласно декларации Романа Насирова, чуть больше 6 миллионов гривен, миллион 160 тысяч долларов и 450 тысяч евро. Все вместе 50 миллионов гривен. Не помогут и деньги жены. У нее почти 6 миллионов гривен, 320 тысяч долларов и 240 тысяч евро. Это еще 21 миллион. Общих денег около 70 миллионов. На залог не хватает около 30 миллионов гривен. Правда, у Насировых есть еще 25 земельных участков, 5 квартир, 2 дома и 4 литра автомобиля. К тому же тесть Насирова не бедный человек Александр Глимбовский, строительный магнат. Но спасательным кругом для подозреваемого могут стать не деньги, а иностранные паспорта, заявляют прокуроры. У Насирова их три: украинский, венгерский и британский. В подтверждение следователи показывают документы из антикоррупционного агентства Англии. Роман Насіров, голова Державної фіскальної служби України, став натуралізованим громадянином Великої Британії у травні 2012 року і є власником британського паспорта. Сам Насіров тройнує гражданства. А привіргаєт ви є громадянином Британії? Я громадянином України. Голосов браво, но довольные нардепы и митингующие, которые дежурили около здания суда, провожают Насирова в Лукьяновское СИЗО. В Минюсте сообщили, камера обычная и не та, в которой раньше сидел Юрий Луценко. Загальне чотирьохмісне не в тому приміщенні, там де знаходився Юрій Віталійович. На час, коли він прибув, там ще був один одна людина. Була туалет є з приводу душу. Мабуть, є, але я відверто кажу, конкретно по цій камері. Не знаю, умови його влаштовують. Тось тобто, ніяких зауважень цього немає. Людина, скажу таким чином, ну ситуация нестандартна в таком місці, то есть, ну, тримается. Держаться Роману Насирову по меньшей мере до конца апреля, если, конечно, он не насобирает сам или с помощью друзей залог в 100 миллионов гривен. Вера Свердлуга, Заряна Степаненко, Константин Слюсар, сегодня, канал Украина.